как результат-то хоть почувствовали какие-то? Ну вот знаете, у меня же подготовительный этап, я все делаю так, как говорится, вот вы там объясняете через инструкцию, я посмотрела видео, я начала 3, получается, сантиметра от первого баллона, вот, а сейчас, 11 дней, мне нормально, легко дышалось совершенно, и я через 11 дней, там минимум 11 дней стоит, начала дышать вот этим одним баллоном 15 сантиметров трубочкой. Ну, а вот знаете, как результат, я же на гормонах сижу, вот левотироксине, получается, щитовидной железы. Вот, спокойнее как-то стало. Вот это вот чувствую какое-то более уравновешенное состояние. Вот, и я еще обратила внимание, я же в жизни не курила, и не курю, соответственно, я не простужена, я ни с того ни с сего, как только подышу, я так откашливаюсь. Ну это вот. Тут у вас как бы так своеобразная чистка идет, потому что интоксикация у вас есть, а лекарством это много проблем. Тогда я так поняла, я думаю, что это у меня появляется еще такой этап идет, когда организм мобилизирует силы, начинает очищаться. Да, Это вот, в общем, время-то надо, я так поняла, что это, в общем, самое основное лечение начинается с 3-го месяца. Правильно я поняла? У всех по-разному. Тут, видите, тут зависит от стажа заболевания. Если, допустим, заболевание древнее, то там пройдет, и вообще год пройдет, прежде чем до него как бы организм доберется. А если заболевание только недавнее, то оно где-то в первые же месяцы начинает отходить. Да, у меня я не знаю, как это считается, древнее или не древнее. Я, получается, знаете, если честно, я, в общем-то, всегда настолько здоровым человеком была. Вот, я сама же медик, я вам рассказывала, наверное, не помните, вам многие, наверное, звонят и общаются. Вот, и вы знаете, я начала болеть, как переехала в Норвегию, а вот у меня вот потихонечку организм стал сдавать, вероятно, стресс туда-сюда, вот, а именно щитовидка началось, сколько, наверное, 7 лет назад, а гормоны я принимаю 5-й год, вот, я не знаю, как это, древнее заболевание или не древнее, но у меня не слишком большая доза гормонов, средняя считается. Я сама увеличиваю, держусь, знаете, руками, ногами, делаю все, что возможно, оздоровляю организм, уже там, знаете, вегетарианцем, и вот я рассказывала, и хожу по 10 километров каждый день, все, что угодно делаю, лишь бы дозу гормонов не повышать, потому что, это дорога в никуда. Я на этой дозе гормонов уже сижу, как говорится, 2 года, хотя, в общем, они у меня ухудшились, врач там настаивает, не знаю как, эндокринолог, вот, пока держусь, пока ноги, как говорится, носят, стою, вот, и вот я думаю, что я сейчас этим аппаратом, в принципе, приостановлю процесс, и, возможно, он вспять пойдет. Будем надеяться, конечно. Да, очень надеюсь, потому что, папа, например, у меня, не знаю, сейчас я очень переживаю, там такие события на Украине творятся, вы знаете, соответственно, да. А он там какой, восточный живет или западный? Восточный, у меня русские, в Харькове живет, я страшно переживаю, бывший военный папа. Там у них бой целый идет. Да вообще ужас какой-то, да, у меня полковник в отставке, бедолага, вот, там, я не знаю, что держится, у мамы вообще полная истерика, вот, и, знаете, у него сердце же, он заказал этот аппарат, он сидит уже 2 года на этих блокаторах, вот, и высокое давление, и, говорит, не было, говорит, вообще, говорит, он уже 2 месяца дышит аппаратом, говорит, аритмии ни разу не было, а вот после их событий опять аритмия случилась, хотя тут блокаторы. Да, была уже уменьшена 2 раза, уменьшил дозу блокатора, потому что и анализы улучшились значительно, это же он мне посоветовал, рассказал, я о нем, как говорится, здесь и не слышала, он, говорит, немедленно заказывай, говорит, очень, супер вещь, вот.